Добро пожаловать в futur immédiat dans le passé. Ближайшее будущее, интенциональное будущее, называйте как хотите, в прошедшем, в плане прошедшего. Давайте проясним, что это означает. Фактически, на самом деле, это то же самое, просто, как мы говорили ранее, отражение этого явления в плане прошедшего. Будущее ближайшее в прошедшем плане обозначает последующие события, непосредственно следующие за каким-то действием в прошлом. Ну, например, она мне сказала, или он мне сказал, что сейчас вернется. Ну, какое событие здесь зачем идет? Будущее ближайшее в прошедшем используется для того, чтобы выразить в прошедшем плане абсолютно те же отношения, что и в настоящем плане оно выражает. И переводится равнозначно. Если я сейчас хочу сказать, я сейчас приду, я сейчас вернусь, он сейчас придет, он сейчас вернется, то я буду говорить il va revenir. Ну и то же самое я буду говорить в плане прошедшем. Единственное, что я возьму и перемещу вспомогательный глагол, как мы с вами договаривались, через маркеры прошедшего вот в эту нижнюю часть схемы времен под ось ординат в отражении плана прошедшего. Да? Все, что является временем плана настоящего, имеет тот же смысл, отражается в плане прошедшего, поскольку у французов бинарный взгляд на двойной взгляд, двоичный взгляд на реальность. И то же самое, но в плане прошедшего. И для них эти формы важны. Получается, мне надо сказать, я говорю, что он сейчас придет, и тогда это в плане настоящего все происходит. Или je dis qu'il va revenir. А если я хочу сказать, что он сказал мне, что сейчас придет, по-русски это правда то же самое, смотрите, в обоих случаях. Я говорю, что сейчас он придет, или он говорит, что он сказал, что он сейчас придет. По-любому придет и придет, вот в обеих представленных фразах, мной в качестве примера, будут одинаково звучать. Во французском языке по-разному, потому что для них принципиально, когда он сказал. Сейчас он говорит, или тогда он сказал. Реальность это здесь сейчас, или это отражение некого времени, которое имело место тогда, там и тогда. Достаточно просто взять и переместить глагол, который вспомогательный, который обозначает настоящее время, в прошедшее. Было настоящее, стал imparfait. Был présent, стал imparfait. Все. Далее формы imparfait глаголу оказались на уровне формы в плане прошедшего. Il m'a dit d'aller, qu'il allait rentrer. Он мне сказал, да, что он собирается вернуться, что он придет. Соответственно, то же самое здесь. Давайте посмотрим на пример. Она сказала мне, что она вскоре собирается уехать. И voilà, это было именно то, что они собирались сделать. Он чувствовал, что что-то должно произойти. Вот вторая форма. Что еще выражает будущее ближайшее в прошедшем? Выражает часто факт или намерение, которое должно произойти в прошлом, но которое испытывает на своем пути какие-то помехи, посредством другого времени прошедшего. То есть, конечно, два времени в прошлом, одно вторгается в другое, и вот намерение обрывается. Бывало так, да? Что-то планировалось, и оп, как оно обычно в реальности происходит, и что-то мешает. И вот по-русски мы начинаем ужиматься. Уж было, собираться, намереваться. Понятно, да? И вот, соответственно, третий вариант, будущее ближайшее в прошедшем, выражает идею долженствования. Ну куда же без долга в русском языке? Долженствование. Вот-вот произойдет счастливый поворот твоей дороги, судьбы твоей счастливый поворот. Поезд должен был вот-вот. Сейчас все увидим. В общем, это достаточно просто. Образование, как мы уже говорили, крайне просто. Хотим сказать futur immédiat в настоящем времени. Берем avoir, берем aller, точнее, в настоящем. Если хотим сказать в плане прошедшего, берем l'imparfait. Вот так, собственно говоря, меняется план на уровне образования. Tu savais donc que j'allais quitter la ville, m'a-t-il demandé. А ты знал, что я собираюсь уехать из города? Собираюсь, я говорю по-русски. Потому что, в принципе, это так и есть. Спросил он меня. Michel allait enfin fermer les yeux quand le souvenir de son opération du lendemain lui revint de nouveau à la tête. Мишель собирался уже закрыть глаза, когда воспоминание о его операции, которая должна у него была состояться на следующий день, пришло ему вновь в голову. La nuit allait bientôt tomber, et les enfants n'étaient toujours pas rentrés. Ночь уже наступала, ночь уже наступала, если хотите добавить литературности, да, тут все-таки взято из французских авторов, давайте изощримся. И дети, дети, как будет по-французски? Дети, et les enfants. У них противительный союз, пожалуйста. А дети по-прежнему еще не были дома. Elle allait ouvrir la bouche, mais Jacques se hâta de répondre à sa place.
Поль уже собирался открыть рот, как Жак поспешил ответить на его за него, вместо него. Понятно, да, одно событие вторглось в другое и, соответственно, помешало ему. Но это деталь. На самом деле это все мелочи. Son père ne se dépêchait pas de répondre, car il était sûr que quelque chose allait se passer. Его отец не торопился с ответом, потому что он был уверен, что что-то должно произойти. Il allait accepter quand l'idée lui vint qu'on le trompait. И вот он уже собирался согласиться, когда идея пришла ему в голову, идея о том, что его обманывали. Jacques regarda l'horloge. Son père allait rentrer dans quelques minutes. Жак посмотрел на часы, настенные, естественно, да, и отец собирался вернуться уже через несколько, должен был вернуться через несколько минут. Давайте займемся tourner le discours direct au discours indirect, попереворачиваем прямую речь в косвенную. Тут будут некоторые особенности, если будет что-то новое по отношению к правилам, которые здесь даны, я, естественно, это прокомментирую. Il m'a dit, je vais lui envoyer une dépêche. Он мне сказал, я ему отправлю телеграмму. Соответственно, il m'a dit qu'il allait envoyer une dépêche. Понятно, просто que добавил тут, как по-русски, собственно говоря. Что? Да, он мне сказал, что он собирается ему отправить телеграмму. Il m'a dit qu'il allait lui envoyer une dépêche. Ils nous ont dit, nous allons discuter ce problème. Они нам сказали, мы займемся обсуждением этой проблемы. Они нам сказали, что они займутся обсуждением этой проблемы. Так будет выглядеть в русском языке, в косвенной речи это в предложении. Давайте построим его по-французски. Ils nous ont dit qu'il allait discuter ce problème. Elle lui a dit, je vais profiter de ton conseil. Она ему сказала, я воспользуюсь твоим советом. Она ему сказала, что она воспользуется его советом. Elle lui a dit qu'elle allait profiter de son conseil. Je lui ai demandé, comment vas-tu expliquer ton retard. И я у него спросил, а как ты собираешься твое опоздание объяснить? Я у него спросил, как он собирается объяснить свое опоздание. Je lui ai demandé, comment il allait expliquer son retard. Естественно, что в косвенной речи я буду сходить прямой порядок слов, потому что не вопрос. Перевод. Он нам сказал, что сейчас все уладит. Il leur a dit qu'il allait tout arranger. Всемогущий лгун, просто он нам сказал, она нам сказала, что будет очень скучать о нас. Elle nous a dit qu'elle allait beaucoup s'ennuyer sans nous. Они ему ответили, что собираются напечатать его статью в следующем номере. Ils lui ont répondu qu'il allait publier son article dans le numéro suivant. Это было как раз то, что он собирался им предложить. C'était exactement ce qu'il allait leur proposer. Я узнал, что они скоро уедут из Москвы. J'ai appris qu'il allait bientôt quitter Moscou. Он спрашивал себя, как это все кончится. Il se demandait, imparfait, comment tout cela allait terminer. А теперь давайте расставим между скобок все так, как оно должно стоять в futur immédiat dans le passé. Соответственно, j'allais raconter à Daniel mes impressions de voyage, mais il m'a interrompu. Бессовестный гад. Я собирался Даниэлю рассказать о своих впечатлениях от путешествия, но меня прервал. Elle allait. Опять же, вспомним вот то, что недавно еще обсуждали. Местоимение относится к глаголу, которому по смыслу принадлежат, естественно. Да? Понятно, что здесь мы будем ставить местоимение до глагола expliquer. Elle allait lui expliquer son refus, mais Simon quitta la salle. Nous allions sortir quand le téléphone s'est remis à sonner. Qu'alliez-vous faire? Qu'alliez-vous faire? Qu'alliez-vous faire lorsque je suis venu? Michel pensait ce qu'il allait raconter le soir à sa femme pour expliquer son retard. Paul devinait déjà le chagrin que son renvoi du lycée allait causer à ses parents. Перевод на французский. Я как раз собирался выходить, когда вы постучали по крышке гроба. Alors, moi, j'allais sortir quand vous avez frappé. Между прочим, как раз и передается грамматическими средствами. Кто пожелал добавить maintenant, justement, tout à coup и так далее, это лишнее. Ну, j'allais sortir уже подразумевает, что как раз. Вот как раз это тот самый момент перевода, когда грамматическое средство уже выражает лексический смысл. Входите, я как раз собирался вам звонить. Вот это как раз по-русски нужно. У нас же нет возможности так грамматически передать смысл того, что это было вот как раз в том действии, которое непосредственно предшествовало предыдущему. Rentrez, allez, bon, venez. Как будет входить-то по-французски? Боже, что столько глаголов в голову. Entrez donc, j'allais vous téléphoner. Да, понятно, что он собирался вам звонить, и вот тут они, видимо, появились на фоне, он к ним обращается, говорит, входите же, да, и прерывает тем самым вот свое намерение. По-русски мы должны сказать как раз, по-французски как раз говорить не нужно.
Entrez donc, j'allais vous appeler, j'allais vous sonner, j'allais vous téléphoner, pardon. Мишель хотел было протестовать, потом передумал. Мишель allait, вот опять было, да, видите, как мы выкручиваемся? Мы пытаемся изо всех сил вот этими нашими словами там выкрутиться. Во французском языке есть грамматические формы. Пользуемся. Мишель allait protester, mais enfin, il s'est ravisé. Paul a consulté sa montre. Это как раз если он наручные посмотрел. А если Paul a regardé l'horloge, тогда он посмотрел на настенные. Да, il était 7 moins 10. Simon allait revenir. Я уже собирался ответить, когда он жестом остановил меня. J'allais répondre quand il m'a arrêté d'un geste. Он увидел, что сейчас пойдет дождь, и ускорил шаг. Il a vu qu'il allait pleuvoir. Et a accéléré le pas. Симон собирался уже подняться к себе наверх, когда ему показалось, что стучат в окно. Simon allait déjà monter chez lui quand il lui a semblé qu'on frappait à la fenêtre. Мальчик испугался. Он подумал, что Симон его сейчас накажет. Le garçon a eu peur. Il a pensé que Simon allait le punir. Attends un peu, le syndrome de Stockholm. Simon сказал детям, что сейчас вернется. Simon a dit aux enfants qu'il allait revenir. Я спросил у него, что он собирается делать сейчас. Je lui ai demandé ce qu'il allait faire. Сейчас не надо maintenant добавлять. Уже все выражено. Будьте внимательны, случайно делайте комментарии. Мы были не согласны с решением, которое он намеревался принять. Nous n'étions pas d'accord avec la décision qu'il allait prendre. Они ему написали, что его книга скоро выйдет. Ils lui ont écrit que son livre allait bientôt paraître. Дети должны были вот-вот вернуться из школы, а обед не был готов. Нерадивая мама, да? Les enfants allaient rentrer de l'école, mais, bon, le déjeuner n'était pas prêt. Вы не предупредили его коллег, это именно то, что мы собирались сделать. Vous n'allez pas prévenu ses collègues? C'est exactement ça, ce que nous allions faire. Вы понимаете, что нас ждет, да? À tout à l'heure.